Доброе утро. Мы начинаем нашу лекцию, посвященную нейробиологическим основам психиатрических расстройств. И это очень широкая область, которая затрагивает все те все расстройства психики, у которых нет точного такого физиологического базиса, основы, потому что, например, раньше эпилепсия входила в состав психиатрических расстройств, но это было очень давно, конечно, пока не появился энцефалограф и не было показано, что это расстройство имеет неврологическую природу. И вот сейчас мы будем говорить о тех расстройствах, у которых неврологическая природа весьма такая распределенная, и попытаемся понять, как они устроены, почему люди ими страдают, почему они возникают. Ну, для начала я бы хотела сказать пару слов о классификациях, потому что эта проблема, я бы сказала, основная, особенно что касается изучения этих расстройств. Почему? Потому что мы не можем сказать, что вот есть безумие, да, и в целом мы его изучаем. Нам надо его как-то классифицировать, поделить. Вообще, что вопрос о границах психического здоровья до сих пор остается таким дискуссионным. Что можно считать нормой, а что уже является патологией. И это осложняется тем, что, как в клинической психологии говорят, нет ничего в патологии, чего бы не было в норме. Да, вот это есть некая такая проблема. Я представила на слайде две классификации. Вообще классификация психических расстройств – это целая отдельная тема. Но мы ей заниматься сейчас не будем. Я просто лишь скажу, буду говорить такие утилитарные вещи, которые, возможно, понадобятся для организации исследований в этой теме. А именно, есть несколько типов классификаций, и это представлены современные классификации психических расстройств DSM-5 и ICD-11 DSM-5. Здесь представлены на слайде ее особенности, и это национальная классификация расстройств. У нас ей соответствует МКБ, не МКБ, а своя национальная классификация. А ICD – это международная классификация, не национальная, и это современная, еще была 10-я, МКБ-10, сейчас МКБ-11, вводится с 2022 года. Вот с этого года, с января, она уже, ей можно пользоваться, но тут есть особенности внедрения классификации в здравоохранение, и нам дается на это около 5 лет. Да? И вот сейчас, внимание, проблема еще одна. Когда мы берем пациентов для исследований, мы ориентируемся на диагноз, который ставит доктор. Доктор ставит диагноз согласно классификации болезней. И вот мы с вами попадаем. Или это МКБ-10 или МКБ-11, или это диагноз из какой-то определенной классификации, да, DSM-5, например. Значит, что есть еще у нас с вами? Нам, как ученым, наверное, больше, если не касаться сугубо медицинских проблем классификации, нам интересно и удобно использовать скорее клинические шкалы, нежели классификации. Там эти шифры болезней, там F20, F21, там, вот какой-то шифр, он там, соответственно, ему идет диагноз.
галлюцинаторно-параноидный синдром, там, шизофрения, да, или вот сейчас современные классификации немножко по-другому звучат, но это все равно название диагноза. Есть диагноз в целом, а есть синдромальный такой диагноз. И это тоже немножко разница. И нам, наверное, интересно здесь брать пациентов, и когда мы берем выборку, пользоваться не диагнозом по классификации болезней, вот тоже используют, однако удобнее использовать рейтинговые шкалы. Так вот, в расстройствах, которые мы сегодня обсуждаем, психиатрического спектра, надо сказать, что существует такое деление, очень общее деление на позитивную и негативную симптоматику. Плюс симптомы и минус симптомы. Когда мы видим, что с человеком что-то не так, надо это описать, и мы описываем это через то, что есть, ну, такого дополнительного, чего в норме не бывает, и то, чего нет, то, что в норме бывает, а вот у человека этого нет. И вот здесь на слайде представлены, да, нам обратите внимание, что галлюцинации – это плюс симптом, в норме его нет, а у пациентов он добавляется. Да. Здесь это понятно. Бред, соответственно, да, тоже плюс симптом. Аффект является плюс симптомом. Что имеется в виду? В норме аффекта тоже есть. Да. Такой чрезмерный аффект. Ну, например, мания – это чрезмерный, гневливый, например, или слишком эйфоричный такой статус, да, аффект плюс. И моторное перевозбуждение, ну, вот это тоже плюс симптом. Понятно, что какая-то моторика у нас в норме есть, вот плюс симптомом здесь будет моторное перевозбуждение, такая активность моторная. Вот. Негативными симптомами то, чего нету, это будет апатия, то, что похоже на депрессию. Мы будем рассматривать сегодня депрессивные немножко расстройства в конце, и вот я там еще раз обращусь к тому, что негативная симптоматика очень на нее похожа, но это все-таки минус симптом. Вот. Можно рассматривать симптом отдельно, брать. Например, часто я вижу работы, где рассматриваются галлюцинации как отдельный симптом, плюс симптом психиатрического спектра, но галлюцинации, тут вот мы попадаем в такую как бы ловушку, наверное, да, ученые, когда надо знать хорошо психиатрию и особенности, отличия. Галлюцинации не просто нарушение восприятия, а вот конкретные особенности галлюцинаций. Есть истинные галлюцинации и псевдогаллюцинации, и это разные типы галлюцинаций совершенно, потому что они соответствуют разным типам расстройств психических. Вот, так сказать, есть и гипногогические галлюцинации, которые есть в норме. Вот что мы там смотрим, да, потому что истинные галлюцинации, например, есть при алкогольном делирии. Это тоже будут галлюцинации, и психомоторное возбуждение будет, и бред будет, и аффект будет. Но, однако, это все возникает на органической почве. Галлюцинации и бред бывают у людей с болезнью Альцгеймера, да, там на поздних стадиях, и всякие такие, да, там нейродегенеративные расстройства тоже сопровождаются позитивными симптомами. Нейросифилис сопровождается позитивными симптомами. И в этом смысле мы, когда мы берем отдельно, вот тоже, да, есть трудность, когда мы берем отдельно шкалы и рейтингом смотрим профиль человека, да, какие-то баллы ему ставим по позитивной симптоматике, вот шкалы PAN, SANS, PAN, SAPS, CGI, часто использующиеся для этого, получают какие-то баллы, но если мы посмотрим у больного шизофрении, больного, который
находится в алкогольном делирии, у нас часто может профиль совпадать, хотя это разные типы, совершенно разные типы и этиологические, патогенетические расстройства. Да, вот тут надо быть внимательным. Вот. Ну, негативные шкалы показаны на слайде, да, какие есть основные, их больше, но вот основные представлены. Ну вот буквально я продолжу чуть-чуть еще эту тему, и мы закончим с этиологией, патогенезом, да, и классификациями всякими предварительными. Вот. Значит, вот что тут есть у нас на данный момент? Только гипотезы. Гипотезы зависят от того, на каком уровне вы работаете. Я просто для удобства использую такую, это скорее метафора, да, наверное, метафора уровней, на которых мы можем рассматривать нарушения. Мы можем рассматривать нарушения на самом базовом уровне, это генетический и молекулярно-генетический, и это, наверное, самый основной уровень, ну и часто используют другие уровни, рассматривают нарушения на более высоких уровнях, например, на уровне очень много исследований, касающихся нарушений структурных, нарушений связности, сети связности вот нарушаются у больных с психическими расстройствами. Ну, сами особенности клеток тоже, да, можно рассматривать, например, нарушение. Я сегодня не буду это обсуждать, потому что это очень долго. Например, нарушение шипикового аппарата у клеток тоже может лежать в основе психических расстройств. Вот. Уровень более высокий – это, ну, это все в рамках физиологии, да, это психофизиологический или физиологический, ну, где мы там электрофизиологии можем посмотреть активацию, дезактивацию, и с помощью МРТ тоже, да, каких-то, наверное, даже самих процессов, вот на вызванных потенциалах мы сегодня посмотрим, как это работает. Вот. И это в целом психофизиологическая, да, вот часть пирамиды. И есть то, что мы видим в поведении. Это нарушения аффективные и нарушения восприятия и мышления. Тут, ну, конечно, есть целый комплекс вопросов, связанный с тем, что мы вторгаемся в область психологии, когнитивной психологии, вот, и тоже там, да, есть свои особенности, надо представлять, что такое это как бы по своему определению, а потом уже возможно идти, да, в область физиологии, чтобы ответить на конкретные вопросы, да, что нарушается. Вот. И мы рассмотрим сегодня два таких больших, крупных, наиболее часто не встречающихся, а наиболее часто инвалидизирующих, наверное, вот так, социально значимых заболеваний, это шизофрения и депрессия. Только ее тот вид, который считается, да, генной депрессией или большой депрессией. Вот. Ну, у шизофрении есть специфические черты у этого заболевания. Я представила на слайде здесь два таких исторических, наверное, как бы исторических способа опознать это заболевание. Вот аффект, аутизм, амбивалентность и нарушение ассоциации – это так называемые 4А по Блойлеру. Это был такой психиатр Евген Блойлер, и он выделил вообще это заболевание, назвал так, шизофрения, и выделил вот эти основные черты его, отличающие, например, от других, похожих по своим проявлениям. Значит, здесь вы можете заметить, что аутизм присутствует. Это не тот аутизм, про который сейчас принято говорить как об отдельном заболевании. Это
аутистическое мышление специфическое, отрыв от реальности, да, вот такой уход в собственную реальность и опора в мышлении на представления свои, варится в своем мире и делает выводы в мышлении, да, вот нарушение такое, что он делает выводы на основе каких-то своих собственных представлений, не опираясь на внешнюю реальность. Вот это уход, вот это называется здесь аутизм. Ну вот, амбивалентность здесь будет больше, вот она описана как аффективная амбивалентность. Это одновременное переживание противоположных чувств. Например, люблю и ненавижу, хочу убить и любить. Вот раскол такой в аффекте. И амбивалентность в мышлении тоже присутствует, когда мы одновременно увидим, когда мы видим, что у человека присутствуют одновременно противоположные совершенно суждения. Вот. Он сам себе как бы противоречит. И вы меня можете спросить, что это, в общем-то, да, и в норме есть. Человек тоже бывает в норме, часто сам себе противоречит. Ну вот, это просто кусочек, да, если добавляются еще какие-то кусочки из этого списка, то тогда мы, как говорится, вот собрали все карты, и пазл сложился. Нарушение ассоциативного процесса – это специфичность ассоциации. Вот клинические психологи часто проводят тесты, ассоциативный тест, в частности, когда ассоциации разорваны, не связаны друг с другом. Когда, не знаю, какой-нибудь камень связан с единорогом абсолютно, там, да, какие-то вот. На самом деле, если мы начинаем спрашивать у пациента, как камень связан с единорогом, там выстраивается цепочка, но она очень длинная. И вот эта длинная цепочка, она во внутреннем плане есть, а во внешнем плане вот мы только увидим с вами или услышим от пациента только вот, да, какие-то разорванные, вот эти не связанные друг с другом ассоциации. Вот. Был Курт Шнайдер, такой психиатр, он долго довольно пользовались его симптомами первого ранга и до сих пор пользуются. Они представлены на слайде. То, что точно вот шизофрения. Да, если это есть, это шизофрения. Да, надо сказать, что никогда не ставят шизофрению сразу. Это заболевание требует для постановки диагноза длительного наблюдения и обязательно ухудшения. Симптомы должны наблюдаться в течение длительного времени. Под длительным временем понимается там около полугода. И когда впервые возникает вот это состояние, психоз, шизофрению не ставят. Ставят синдром или там расстройство острое полиморфное называется, да, когда мы не знаем на самом деле, что лежит в основе психоза. А если это состояние сохраняется, бред сохраняется галлюцинации в той или иной степени, понятно, что лечение действует, но сохраняется негативно, возникает, может, даже негативная симптоматика, то есть вы же знаете, что раньше это называлось ранним слабоумием, негативная симптоматика возникала очень быстро. Вот. Ну, тому тоже есть, да, психофизиологическое такое объяснение. Ну вот, может быть, слышали про эксайтотоксичность, возможно, механизм, да, возникновения негативной симптоматики и вот этого снижения когнитивного. И вот это не исключает наличие бреда одновременно. И тогда мы ставим диагноз шизофрения. Вот. Ну, вот вы, наверное, почувствовали, насколько сложно здесь определить в этой области однородную
как бы группу, как это сказать, да, экспериментальную группу. Вот. Очень как бы приходится брать большими выборками, расширять выборку, потому что набрать пациентов сходных, со сходной симптоматикой, со сходным типом течения, со сходными индивидуальными характеристиками, ну и уже не говоря про остальные, да, очень сложно. Вот. Вот такие вот определенные, специфика определенная. Да? Значит, мы будем говорить, я несколько таких точек, да, назову, с чем может быть физиологически связано это заболевание. Вот начнем, ну, по уровням, да, начнем с самого базового клеточного или там уровня биохимии. Довольно распространена в настоящее время теория о том, что шизофрения как бы возникает, она же возникает именно, манифестирует, и часто она манифестирует в возрасте уже, ну там, позднепубертатном или где-то даже и попозже, годам к 20. Вот, первый приступ возникает, впервые проявляется заболевание, а до этого все, ну, более-менее бывает хорошо. Человек там адаптирован социально и вызывает, да, его состояние каких-то опасений. Вот. А что-то происходит, да, и мы ищем, что же происходит. Одна из теорий это такая теория, что возникает какая-то ну, реакция или ответ на воспаление, или такая нервовоспалительная теория шизофрении. Вот здесь на слайде представлена такая, ну, общая схема, наверное, да, что там нарушается. Я просто от себя добавлю, что нервовоспалительные теории больше лет, чем мы думаем с вами, когда-то давно, когда еще, ну, не очень, да, было с методами физиологии. Там, в начале 20 века была вирусная теория шизофрении, и вот теперь ее реинкарнация. Считалось, что шизофрения – это вирус. Почему? Потому что часто сотрудники больниц, работая с больными, тоже заболевали этим заболеванием. Да, работал, вдруг сошел с ума. Вероятно, это вирус. Ну, тогда это нельзя было никак ни доказать, ни показать. И сейчас вот снова обратились к этой теории, но теперь делают это достаточно обоснованно. И вот в этом смысле сейчас появились новые данные, можно посмотреть, про ковид-ассоциированные психозы. Как человек, который работал в отделении с больными ковидом в психиатрической больнице, я могу сказать, что там такая, знаете, сочетанное природное расстройство. Да? То есть должен быть определенный как бы базис для возникновения такого ответа. Тем не менее, вот есть некое доказательство того, что нейровоспалительные реакции влияют. Тут у нас, видите, 3 пути. Я не знаю, видно мою мышку? Вот, да, у нас тут 3 пути. Первый путь – это, собственно, иммунного ответа. Второй путь – это ответ, ну, вы видите, да, это ответ микроглии, которая меняет синаптический прунинг.
не так давно стали этим заниматься и действительно заметили, что не только при нейровоспалении, кстати говоря, этот путь существует. Микроглия действительно регулирует прунинг и нейросинаптическую пластичность. Вот ряд исследований показывает, что так и есть. И во время, вот, в процессе заболеваний нервовоспалительного характера этот прунинг изменяется в патологическую сторону, чрезмерную. И есть третий путь, это путь не синаптического прунинга, а такой более общий путь биохимических реакций. Здесь вот видно, что значит есть понижение серотонина и ухудшение серотониновой передачи, тоже снижение синаптической пластичности и увеличение оксидативного стресса. Вот обращу внимание на эти пункты, потому что действительно ряд таких работ, которым стоит доверять, показывает, что, например, оксидативный стресс тоже может, если не быть причиной, то являться фактором риска для возникновения шизофрении. Вот. И мы не можем обойти, как говоря, шизофрении, проблемы, связанные с генетикой. Вот. У шизофрении нет конкретного гена. И когда мы говорим о полиморфизме, то тоже набор генов там набор генов довольно широкий. Мы можем взять там основные, и их все равно будет очень много. То есть там порядка сотни генов. Это только тех, как бы доказано, которые связаны с этим заболеванием. Здесь я попыталась разбить их на какие-то группы. Вот. И первая группа – это гены, связанные с коннективностью. Ну, надо сказать, что вот сейчас есть работы, которые показали, что гены типа REL, да, и вот DISC1 связаны с нарушением, опять же, прунинга, только не синаптического прунинга, а, собственно, клеточного, значит, прунинга нейронов, когда у нас два пола элиминации синапсов проходят с нарушением, да, нарушение усечения связей. Тут, вероятно, есть две формы. У нас есть шизофрения с преобладанием негативной симптоматики и шизофрения с преобладанием позитивной симптоматики. И это как гипотеза о том, что прунинг в результате нарушения, да, генетических в этом гене, в этих генах, которые управляют прунингом, при негативной симптоматике разрушается слишком много связей, а при позитивной симптоматике, наоборот, сохраняется слишком много связей, больше, чем нужно, и тогда возникает циркуляция возбуждения в нервных сетях. Ну, вот, это, наверное, жизнеспособная такая гипотеза, потому что прунинг действительно совпадает, вот эти этапы прунинга совпадают с этапами манифестации заболевания в раннем возрасте и в подростковом возрасте. Вот. Значит, есть неплохие работы, касающиеся миелинизации шизофрении у Филиппа Хайтовича, значит, по нарушению липидного обмена. Там строят липидомы и вот, да, показывают, что это тоже фактор, значит, связанный с возникновением этого заболевания за счет нарушения миелинизации. Факторы, связанные с метаболизмом
и апоптозом, естественно, с пролиферацией нейронов. Вообще все нарушения, да, на каждом этапе нейрогенеза тоже могут приводить к шизофрении. Тут у нас, конечно, вопрос возникает, почему именно к шизофрении, а не к другому заболеванию. Тут надо рассматривать конкретно. Я вот не специалист, ну, можно посмотреть, какие там факторы конкретно связаны именно с этим заболеванием. Факторы транскрипции, факторы роста. Очень много работ было в свое время, когда открыли БДНФ и его связь с шизофренией, о том, что эта идея, о том, что когда происходит да, вот эта связь в пантогенезе между аксонами, эти механизмы аксонального наведения, да, стыковки нейронов тоже нарушаются, и связанность нарушается из-за этого за счет того, что нарушена экспрессия соответствующих белков, которые за это отвечают. Вот. Ну, про нейротрансмиттеры даже и говорить не стоит. Понятно, что нейротрансмиттерные теории шизофрении, они преобладающие. Даже на данный момент это наиболее старые такие разработанные теории о том, что нарушается дофаминовый обмен, и все гены, связанные с дофамином сюда, да, нарушается обмен глутаматный, есть глутаматная теория, есть ГАМК, соответственно, да, эти все нейромедиаторы, которые отвечают за активацию, за возбуждение и торможение, нарушение вот этих систем нейромедиаторных, активирующих и тормозных, тоже значит, могут лежать в основе патогенеза этого заболевания, ну, этиологии патогенеза, да, и, ну, как бы, видите, здесь наибольшее количество открытых, доказанно связанных с этим заболеванием генов. Вот. Значит, ну, дофаминовая теория, вот если уж говорить, я не буду сегодня рассматривать все нейромедиаторы, это как-то отдельная лекция, наверное. Вот. Мы поговорим только про один, это дофамин. Первый вообще, первая такая теория именно биологического плана. Как она возникла? Возникла она из терапии. Кстати, много теорий и много довольно удачных объяснительных гипотез, откуда возникает заболевание, возникло из терапии. Значит, лекарство помогает или процедура помогает, и, следовательно, мы ищем почему. Вот когда был изобретен первый нейролептик, это аминозин, случайно, да, оказалось, что он снимает симптоматику вот эту психотическую. Ну, и оказалось, да, блокаторы дофаминовых рецепторов да, снимают симптоматику, значит, это связано с дофамином. Вот. Стали разрабатывать, изучать эту систему. И вот здесь я на слайде представила, да, значит, 6 типов дофаминовых рецепторов, и значит, по представленности вот в лимбической системе представлены почти все типы, в сердечно-сосудистой системе тоже есть дофамин, естественно, как и серотонин, как и да, другие нейромедиаторы, там только 2 типа. Вот. И мы с вами тоже можем посмотреть, да, важно сказать, наверное, что существует несколько путей дофаминергических в головном мозге, и каждый по-своему вносит вклад в нарушение. Так, например, да, мезокортикальный путь, самый такой, наверное,
Вот, да, есть, да, может быть, надо отметить, что в каждом из путей может по-разному возникать, да, нарушение, где-то повышение количества дофамина, а где-то понижение. Да, и вот этот дисбаланс дофамина в путях дает профиль такой нейробиологический, который соответствует картине нарушений поведенческих. Вот. И в мезокортикальном пути это нарушение когнитивных функций в первую очередь страдает, ну, потому что кортекс кора, да, и там это ближе к нарушениям восприятия и мышления. В мезолимбическом пути нарушения касаются аффективного компонента, да, вот как мы с вами говорили про то, что плюс аффект вот здесь, либо минус аффект. И мы видим иногда в развитии заболевания, если посмотреть на пациента в динамике, что сначала может преобладать определенный вот этот аффективный компонент, да, чрезмерный аффект, тревоги, страха, например, да, и на него уже как бы сверху накладывается, да, привлекается к нему, его оформляет когнитивные компоненты, тревога, страх обретают объяснение. Как правило, так возникает бред. Сначала чувственный бред, да, я чувствую, что что-то не так, а потом возникает вот этот вот такой уже оформленный кристаллизованный бред, когда я понимаю, что конкретно не так, что это сосед с помощью микроволн влияет на мой там мозг. Вот. Как правило, объяснение тоже, да, оторваны от реальности. Вот, кстати, аутистичность в мышлении, что имел в виду Блёйлер. Это динамика из мезолимбического пути в мезокортикальный. Когда мы начинаем нейролептическую терапию, мы видим, что есть побочный эффект основной, акатизия, и она связана с тем, что дофамин есть не только в указанных путях, там, мезолимбической, мезокортикальной, но и микросфериарное нарушение двигательной сферы. Туберомандибулярный путь связан с гормональными нарушениями при нейролептической терапии именно из-за того, что тотальное действие нейролептика распространяется и на этот путь. Сюда мы видим увеличение уровня пролактина, потому что здесь функция дофамина в этом пути – это регуляция пролактина. Вот. В целом можно здесь отмечать, что дофамин вообще во всех процессах участвует, когнитивных-то точно. Вот. И как бы строятся разные предположения. Ну вот я, наверное, предположение относительно его функции в нарушении, я все-таки склоняюсь к тому, что в целом мы будем с вами говорить о общем возбуждении, о перевозбуждении конкретной, да, какой-то сфере. Вот. И здесь нейролептическая терапия просто снижает уровень возбуждения. Есть такая, ну ладно, это... Есть и структурные изменения. Тоже вопрос, как они, лежат ли они в основе шизофрении или дают лишь какую-то почву, да, для того, чтобы она возникла, не являются основными. Но, тем не менее, существуют регионы, области, где мы можем посмотреть, например, толщину коры, либо степень герификации, и показано, да, что есть связанные там по результатам МРТ, мы можем посмотреть по анатомической и по каким-то, ну, там, например, тензор-диффузионный анализ, там, где мы смотрим сами связи, можем посмотреть тоже нарушение
ну, такие чисто анатомические, да, или предположительно анатомические нарушения. Есть постмортал исследования, которые тоже говорят о том, что снижается степень, там, снижена степень герификации, либо снижена толщина коры, либо нарушена сама гистология, обычно в сторону снижения количества нейронов. Тут сложность тоже такая и вопрос, потому что постмортал исследования – это, как правило, у людей, которые давно болеют. Соответственно, это уже люди, страдающие шизофренией, ну, они могут длинную жизнь прожить, и часто так бывает, что они живут долго, и это уже такие возрастные изменения. Вот. Либо это могут быть изменения, связанные с приемом лекарственной терапии. Надо сказать, что вот этот лекарственный патоморфоз, он вообще, его очень сложно убрать из исследований, потому что как только пациент попадает в руки врача, врач обязан назначить терапию, он обязан начать помогать пациенту выздоравливать, а исследователь здесь идет следом и уже получает некую измененную картину. И довольно мало исследований, пациентов, которые не получали нейролептической терапии. Вот. Ну что, да, вот если молекулярный путь и молекулярная основа, да, и основа где-то там цитологии, химии, гистологии, вот она вот мы ее прошли, да, мы переходим к той части, которая так смотрит связность, да, общие такие механизмы активации областей, в целом мозг. И здесь мы посмотрим хорошие такие объяснительные гипотезы возникновения шизофрении. Это нарушение активации определенных сетей. Это в первую очередь связи сетей салентности или сетей выделения значимости и сетей селективного внимания. Вот. Здесь сети, вот эти default mode, которые, значит, у шизофреников, они, как видите, вот хорошая работа, хорошая иллюстрация здесь на слайде представлена, показывает, что системы покоя у больных не так сильно отличаются от здоровых. Хотя есть, ну, исследования, которые показывают отличия в сторону общего возбуждения сетей покоя у больных шизофренией, вот их нарушения. Но вот большее количество работ, да, показывает нарушение 3, я вот синими стрелочками отметила, 3 сетей. И здесь нам, наверное, больше интересно, что же происходит с системами контроля исполнительного внимания и значимости, выделения значимости. Вот мы обращаемся, я очень всегда ратую за связь клинической картины и физиологических механизмов. Вот. Здесь в клинической картине связь вот этих специфических, как вот по Блюэлеру, да, нарушений ассоциативных, часто у больных, это видно в тестах на сообразительность, на мышление. Да, там дают какие-то предметы и говорят, так, типа, что лишнее. Вот тест называется «Исключение понятий». И исключается совершенно неожиданное. Да, там, не знаю, кошка и 3 вида часов. И один из видов часов исключается только потому, что у всех стрелки вот так, да, вверх, там на 12 показывают, на час, у кошки хвост наверх.
А есть часы, у которых там, на 6 часов показывает стрелка, и вот стрелка вниз. Вот мы их исключаем. Понимаете, это нарушение избирательности. И вот это нарушение избирательности в выводах, в мышлении контролируется этой сетью длине значимости. Естественно, вот мы с вами видим, что у больных шизофренией, да, связанность, ну, тут здесь меньше. И мы с вами держим в уме, да, о том, что, возможно, это связано с прунингом, возможно, это связано с нарушением, да, здесь каких-то рецепторов дофаминергических путей, да, вот этих мезокортикальных. Вот. Ну, что-то такое вот, чтобы представление целостное сформировалось, да, о возможных механизмах возникновения нарушений подобного плана, нарушений выделения значимого. Здесь и аффект имеет, конечно, определенный вклад, да, когда он возникает, некое возбуждение, плюс вот этот аффект, тревога какая-нибудь там, да, или там гнев. Я ищу во внешней среде что-то, что может быть с этим связано, что лежит в основе, но из-за нарушения сетей салиентности и нарушения, да, вот, в сетях внимания вот этого, да, селективных механизмов внимания, возникает вот этот эффект связывания моего ощущения с совершенно незначимым фактором. Ага, вот розетка, из нее-то и идут микроволны, которые там, да, влияют на мое самочувствие. Вот. Вот такие предположительные механизмы. Система исполнительного контроля, вот, да, она осуществляет некое переключение, возможно, там нарушение самого переключения между сетями, когда я из спокойного бодрствования должна переключиться в систему поиска, тоже нарушается, да, когда я все время нахожусь в неком поиске какого-то объекта, который мне приносит дискомфорт. Вот такие данные. Значит, есть электрофизиологические компоненты, этих работ настолько много, ну, это просто вот огромный пул работ, начиная с момента, когда начали писать рутинную ЕГЭ и поняли, что в целом рутинная ЕГЭ, она не дает никаких нам зацепок. Да, вот никаких маркеров мы в ней шизофрении найти не можем. Что мы можем найти? На вызванных потенциалах, вызванная активность информативна очень. И здесь на слайде представлены покомпонентно. В зависимости от задачи мы смотрим на определенные компоненты. Ранние компоненты – это вот как раз предыдущие работы по активации, дезактивации, связана с sensory gating, с эффектом вот этого, да, фильтра внимания раннего. И вот здесь мы видим, что компонент P50 нарушен, и вот здесь стрелка показывается вниз, он снижен, нарушается, естественно, селективное внимание, да, и уже возможный механизм, да, связан с тем, что раз такие ранние компоненты нарушаются, значит, и последующие все тоже нарушаются именно поэтому. Хотя это, ну, вот, да, еще вопрос. Возможно, они сами по себе тоже нарушаются. Ну и вот вы видите, mismatch negativity снижается в целом. Есть проблемы с довольно много работ показало, что потенциал P300, вот это вот, да, значит, средние компоненты вызванного потенциала тоже снижаются у больных шизофрении, это стал даже неким маркером заболевания. Я знаю, что в некоторых клиниках его иногда используют для диагностики. Это уже, знаете, такой, в общем, показатель, да, того, что действительно является маркером. Вот, и есть когнитивные вызванные потенциалы,
и вот, да, тоже есть компоненты, которые с ними связаны, снижаются. Есть эффективные, связанные с эмоциональностью, с эмоциональной значимостью. Это поздние компоненты, здесь они не представлены, это N400, P600. Там это этапы семантической обработки, они тоже нарушены у больных шизофренией при восприятии сложных, мультимодальных, эмоционально значимых стимулов. Вот, тоже они либо инвертируются, либо снижаются, что является тоже нам знаком о том, что у них нарушено не только вот сенсорный вход, ранние компоненты, ранние этапы обработки, но и поздние этапы семантического анализа стимулов. Вот. И, наконец, мы вот поговорим немножко о большом депрессивном расстройстве. Оно у нас называется просто депрессия. И депрессия, она разная. Вот мы тоже тут диагностически попадаем в такое вот поле, что нет ничего в патологии, чего бы не было в норме, все мы немножко грустим, все мы, бывает, попадаем в ситуацию, когда что-то происходит, и это нас расстраивает надолго. Реакции горя, реакции посттравматического стрессового расстройства, они тоже носят компоненты депрессии, но это не депрессия как таковая, да. Есть реактивная депрессия, реакция на что-то такая долгая, тянущаяся. И здесь она начинается обычно такого, как говорят, невротического характера, то есть она начинается, может пройти, а может реактивная депрессия перейти в более такую тяжелую форму. Но все равно будет изначально реакция на. А нам больше интересно то расстройство, которое не является реакцией на что-то, а возникает как бы из ничего. Все было хорошо, человек жил, был, и вдруг, вот, да, как именно не связанное с внешним событием состояние. Есть такое вот, я тут привела под DSM-5, конечно, разные такие знаки, да, на которые мы опираемся, что должно быть обязательно. Есть такая опора, что ли, вот тоже как 4А по Блюйлеру, у нас 3D есть тут. Это деменция, то есть снижение когнитивное. Часто пациенты обращаются с проблемой, а не деменция ли у меня? Да, может быть, у меня ранний Альцгеймер, я жила, все было замечательно и хорошо, но тут вдруг начала простые вещи забывать слова, забывать какие-то события происходящие, куда что положил, там, да, вот это, ну, как бы, может быть, у меня деменция, а это не деменция, это депрессия. И вот ее проявление в виде вот этого компонента снижения в целом тотально всех когнитивных функций. Сообразительность не очень, с мышлением проблемы, с вниманием, да, вот что-то плохо, с памятью, соответственно, да, тянется там все. Нарушение как снижение. Это похоже на то, что мы видим при негативной симптоматике у шизофрении. Вот. И, соответственно, с течением времени эти нарушения когнитивные только усиливаются. Второй компонент – это, собственно, аффект. Он может принимать, да, такую вот форму как бы депрессивную, собственно, да, как грусть, тоска, апатия, да, нарушение мотивации, нежелание что-то делать, а может принимать тревожную форму, когда это еще сопровождается тревогой. Вот. И третий компонент, вот этот вот деменция, депрессия и движение, нарушение двигательной сферы. Это сопутствующее нарушение в виде замедления всех двигательных и, соответственно, психомоторных реакций. Вот. Там это видно по тестам, связанным с временем реакции, связанным с сенсомоторными пробами. Все замедляется.
Вот. И это 3 таких компонента основных. Бывают виды соматизированной депрессии, но сейчас про них тоже не будем говорить. Немножко лишь скажу, что есть вот 3 шкалы, которые я здесь представила. Это те аналог, да, шкал, которые мы используем для рейтинга позитивных симптомов и негативных симптомов. Это рейтинговые шкалы для определения степени вот этих нарушений. Понятно, что внезапно вот так вот взял и лег, это, ну, так депрессия начинается, да, это все-таки такое континуальное начало во времени, такое протяженное, да, и степень, соответственно, может быть разной. Когда мы берем для исследований пациентов, они тоже почти все на терапии, и, соответственно, нам бы хорошо посмотреть степень выраженности депрессивных нарушений. Они тоже, вот, да, насколько выражен когнитивный компонент его нарушения, насколько аффективный компонент его нарушения. Вот, по шкалам это сделать удобно и посмотреть, соответственно, связи каждого компонента с психофизиологическими реакциями. Вот. Ну, медиаторные теории, понятно, да, раз мы используем лекарства, и они помогают, да, при депрессии, то, конечно, да, это, вероятно, связано с нарушением обмена дофамина, серотонина, норадреналина и гамма. Вот. Основные нейромедиаторы, ну, дофамин, серотонин, норадреналин наиболее часто связываются с большой депрессией. На слайде представлены эффекты, которые, да, вот такая удачная схемка достаточно, представлены эффекты и связь эффектов от конкретных нейромедиаторов и их клиническое проявление. Вот. Ну, и, наверное, надо сказать, что в электрофизиологии тоже огромное количество работ по вызванным потенциалам, по вызванной активности, связанной с депрессией. Ну, тут даже по логике заметно, по общей, да, что раз это общее снижение, и в клинической картине мы видим снижение функций, замедление, ухудшение, то и амплитуда вызванных потенциалов, соответственно, снижается у депрессивных пациентов, что здесь вот на слайде и видно. И мы смотрим, если у пациентов больных шизофренией есть нарушение, вот когда я говорила о нарушениях сетей, забыла сказать такой важный факт о том, что еще там 3 лет с Валерией Борисовной, там ее группы показано было, но на данных энцефалограммы связность, нарушение связности у больных шизофрении, связность специфически нарушена. Она нарушена как связность полушарий при позитивной симптоматике, да, то есть нарушение связности межполушарной, и при негативной симптоматике в целом снижение количества связей. В норме там в разы больше и межполушарной, и внутриполушарной связности, и, в общем, общий, да, индекс связности больше. Но это показано и потом, да, на других работах, не на данных ЭЭГ, а уже на данных МРТ. Но вот у депрессии тоже, да, вот у них то, что мы видим в клинической картине, тоже мы можем, в общем-то, увидеть и в картине связности, и вот здесь картированием показано, да, общее снижение ответа, не связанное с локализацией. Вот, кстати, да, для депрессии локализация не столь важна, как общее тотальное снижение, а для шизофрении связана именно локализация. Вот. Ну, вот коннективность здесь тоже такая удачная схемка. Нарушение – это нарушение связей здесь префронтальной коры и коры лимбической системы. Вот я так, в общем, да, вот, чтобы запомнилось, наверное, что-то, что нарушается при депрессии. Это вот сама
эмоциональный ответ и его объяснение, когнитивное его оформление и волевой контроль, да, над аффектом. Вот это нарушается, вероятно, из-за того, что нарушаются связи между этими системами. Вот здесь показано, да, лимбическая система, гипоталамус и, значит, передний цингулят. Вот эта система вся эмоционального реагирования, нарушается ее связь с когнитивными функциями, представленными в префронтальной коре. Вот. Да, закончу я, наверное, сегодня на такой терапевтической ноте, поскольку я не врач, лекарства я трогать не буду, а расскажу о том, чем сама пользовалась в свое время. Удалось мне поработать с транскраниальной магнитной стимуляцией, и это способ немедикаментозной терапии. У нас из немедикаментозной терапии довольно много чего использовалось. Основное, о чем вы все знаете, это электросудорожная терапия. При затяжных депрессиях, больших депрессиях, которые связаны с нарушением витальных функций, человек там перестает есть, перестает разговаривать, перестает за собой ухаживать. И это связано с тем, что в конечном итоге там тягостные суицидальные мысли и намерения. И это связано с тем, что в конечном итоге мы имеем высокий риск потерять человека. При назначении антидепрессантов разных классов, эффект возникает резистентности, то есть они не помогают. Почему-то вот ответа нет на медикаментозную терапию, тогда применяют при длительном таком лечении и отсутствии эффекта применяют электросудорожную терапию, до сих пор ее используют, и, в общем, да, она помогает, но побочные эффекты очень высоки. Да, и снижение памяти, и снижение когнитивных функций, и уплощение аффекта. То есть мы после электросудорожной терапии имеем в сухом остатке человека живого, но не очень веселого. Вот. Вот он сидит, и да, не сильно ему что интересно, в принципе, но жив. Задача, конечно, спасти жизнь. Она достигается этого. По-разному, в общем-то, есть ответ на электросудорожную терапию. И там это не один раз, а несколько раз применяется. Но есть альтернативный способ, более мягкий. И самое главное, в отличие от электросудорожной терапии, локальный. Не в целом на весь мозг, да, мы его жесткая перезагрузка, как у компьютера, а мы снимаем, вот у компьютера есть такая функция снять определенную задачу, мы снимаем определенную задачу, не перезагружая систему жестко. Есть аппарат транскраниальной магнитной стимуляции, когда мы, конечно, не можем глубоко действовать туда внутрь, но мы можем вот эту магнитную катушку изменять, соответственно, электрическую активность в конкретной зоне, где-то сантиметров 5 там коры захватывать. Вот на слайде показана, да, эта катушка, это практически безболезненно, так вот, да, вот как пальцем по голове постучать. Конечно, зависит от протокола, но, в принципе, вот побочных эффектов минимум здесь. Я показала здесь на слайде 2 протокола лечения депрессии с помощью транскраниальной магнитной стимуляции. И здесь замечен факт, что при локальных поражениях мозга, да, по-разному ДЛФПК вот этой части, да, по-разному изменяется аффект, и, следовательно, сделали заключение о том, что левая вот эта область ДЛФПК, ее надо активировать, она связана с позитивным аффектом, да, а правая
которая связана с негативным, наоборот, надо пригасить. Дело в том, что транскраниальная магнитная стимуляция – это не всегда стимуляция, да, это может быть и подавление в зависимости от протокола. И вы видите, здесь протокол предполагает значительно меньшее количество герц, то есть такая специфическая, да, протокол подавления этой области. Здесь предполагается большое количество повторений этой процедуры, за счет которых просто, да, вот, перенастраивается сама электрическая активность в данной конкретной области, не затрагивая другие. И здесь выгодное отличие и от электросудорожной терапии, и от медикаментозной терапии, которые захватывают в целом, да, вот эти побочные эффекты не из-за того, что нам приходится воздействовать целиком, мы не можем направленно воздействовать. А здесь вот есть возможность. Небольшая эффективность метода, чего уж говорить, но все-таки вот при определенных таких состояниях и в сочетании с, например, медикаментозной терапией, психотерапией, с какими-то другими видами терапии, транскраниальная магнитная стимуляция усиливает эффект. Вот такие, наверное, тут в этой области больше вопросов, чем ответов, больше гипотез, чем конкретных, да, предположений, чем конкретных механизмов. Однако, да, вот область достаточно интересная, и разбираться в ней очень интересно. Вот. Я на сегодня все.